Всем привет, с вами Вейт. Сегодня мы попытаемся получить маску кролика, а также рваный мешок. Такая маска. Погнали. Так, чтобы получить маску кролика, надо зайти в главу Алан. Что мы прямо сейчас и сделаем. Вот Алан. Я установил специальную программу, чтобы у меня не показывали рекламу. Мне так будет легче спидранить. Погнали. Мне, чтобы рваный мешок получить, мне нужно спидранить. Тут мне не обязательно. Извиняюсь, скиллаги. Нужно выбираться отсюда. Сейчас мне спидрать не обязательно. Сейчас я могу сам спокойно проходить. Так, яркость побольше. Плохо видно. Так, достаем вот здесь вот часть от кирки. А здесь уже молоток. Так, сразу давайте запомним код сначала, чтобы потом не думать. 3, 8, 3, 8, 6, 9, 3, 8, 6, 9, 3, 8, 6, 9, 3, 8, 6, 9, 3, 8, 6, 9. Берем обязательно вот эти все две вещи, потому что нам пилка тоже понадобится. Нужно поскорее вернуться в клетку. Блин, я не помню код. Не успею. Давайте сядем. Сейчас торопиться не надо, потому что у нас, в принципе, куча времени. Потому что, смотрите, это во втором надо до этого главу за 5 минут пройти. Не, ну можно, конечно, за 5:55. Вот это все. А тут у меня маска клоуна. Что-то здесь не так. Я не получаю. Может, я не ту программу установил. Так, подождите, давайте я обычную метис рекламу установлю, ок. Так, сходу берем тыкву. Я уже на другой этом. Без рекламы. Я думаю, там только на рекламу, а там еще на этот. Конечно, баболосики. Молоток. Что-то вот ни разу не видел, честно говоря. Код 5, 7, 6, 4. Так, я правильно? Черт. 5, 7. Нужно поскорее вернуться в клетку. 5, 7. Ладно, не успею. Пофиг. Пуфиг. Главное, чтобы он не заметил, В что... следующий раз больше я ведь не спидранничаю. Просто прохожу. Я во втором не спидранничаю. Что это фигня такая? Так, маска Санта. Ну ладно. Потом мы маску кролика применим, когда ее получим. Пусть он с ней бегает. Что-то здесь не так. Давай, выходи уже. Ты нам тут не нужен. Так, какие цифры последние? 6, 8, 6, 8. Открываем дверь. Смотрите, кто вообще впервые проходит. Напоминаем, видите? Там тыква и маска кролика. И там люк. Ну, вы поймете потом в будущем. Тыковка. Собираем все, что есть в шкафчике. Давайте чуть-чуть помедлим, потому что чуть не будем, но когда у нас уже будет, когда мы нашумим, не будем. Сейчас давайте еще пока что. Гвоздодер. Я это никогда не видел, честно говоря. Теперь уже пора. Черт. Какого черта? Давайте отверткой пока что. Как-то мы должны успеть. Да. Успели. Вообще даже попробуем кирку успеть сделать. Все получилось. Теперь валим обратно в камеру. Все. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, Кстати, сегодня я еще сниму, как пройти Эмили на секретную концовку, где якобы мы, только за нас будет играть бот, поможет пройти Эмили.
Давайте реально попробуем. Я это уже проходил, я просто сейчас, знаете, что делаю? Я ведь проходил, по сути. Просто хочу показать, как вам. Что это там шумит? Если бы мы чуть-чуть побыстрее, этого бы труба здесь не было, я серьезно. Когда мы будем проходить спидран, как я вам обещал. Секрет заготовки на спидране придется за меньше 6 секунд, меньше 6 минут пройти. Пока не. Не, ну сейчас у меня не очень было много риска. Сейчас он принесет, и тут болторез будет. Да, я прав. Потому что мы болторез не находили, вон там болторез лежит. Мы отчикнем, и там будет лежать дощечка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Если бы я не спидранил, я уже сейчас бы проиграл. Вот через секунду я проиграю, если бы сейчас спидранил. Все, я бы уже не прошел игру. Казалось. Но я ведь буду спидранить, я сейчас просто так прохожу по-медленному. Так, все, смотрите. Учу вас, как проходить. Кто смотрел мой туториал на прохождение, тот поймет. А потом мы кое-что еще добавим. Вы думаете, зачем пилка? Я ведь ее в прошлом прохождении не использовал. Потому что я в прошлом прохождении проходил так, что не на секретную концовку, я на обычную концовку проходил. Нет питания, поэтому как кто смотрел туториал, возьмем сюда. Твою же мать. Что это там шумит? Вот поднимается лифт. Если бы мы побыстрее пришли, а я вам потом скажу. Вот это, ладно, шучу. Сейчас скажу. Вот этого будет трупа не было. Смотри. 3, 2. Давай Блин, быстрее. чуть-чуть неправильно. Я знаю, на 9 секунд он кричит 2 быстрее. Он кричит, говорит. Маску кролика. Маску кролика очень легко получить, я вам отвечаю. Смотрите, теперь смотрим сюда. Туториал, смотрите. 3, 2, 1. Бьем. Видите? Пробило. Теперь заходим сюда. Где ты, черт возьми? Там тыква лежит, но мы ее не будем брать. Запоминаем 2 циферка. 2 тут тыква, но мы ее брать вряд ли будем. Потому что 1 раз застрял, поэтому нет. 2 запомнили? Смотрите. Жестко. И все. Чекайте, пацки. Собираем тыкву, конечно. Вот, маска кролика. Вы скажете, как ее забрать, надо посмотреть код. Вы запомнили? Надеюсь, вы запомнили цифру 2. Мне тут нравится. Смотрите, тут 2, 1. Остальную мы подберем сами. А тут... Я знаю один секретик, знаете какой? Я в этом секретике сделал превьюшку. Собака, кстати, нас... Сами играть хочет. Давайте скриншот сделаю, может, для превьюшки. Просто так. Потом скину. Так, ребят, сейчас откроем. Так, ребята, запомнили ли 2, 1? Остальные цифры подберем. Будем подбирать, потому что я не хочу искать, будем подбирать. Все, подобрали. И маска кролика наша. Все, ребята. Погнали вот сюда, сходим. Просто покажу вам. Смотрите. Тут я буду превьюха делать, потому что смотрите, как это выглядит. Сразу забираем тыковку. Тут маньяк к нам ходил. И вот он. Ладно, ребят, мы погнали дальше проходить. Уже на следующую концовку. Напомни, главное, в люк не очень советую прыгать, а то можете там зависнуть. Я хочу за тыковкой зайти. Ребят, я там тыкву хочу, не хочу оставлять. Сейчас. Ладно, ребят, погнали к следующему. Следующий концовке. Следующий вариант уже спидран. Немного затянулось. Погнали. Спидраним. Нужно выбираться. Знаете, прям вообще хорошо.
Твою же мать. Какого черта? Нам пилка не понадобится в этом спидране. Так, 5, 7, Нужно 6, поскорее 8. вернуться в клетку. 5, 9, 7. Не смог. Главное, чтобы он Не заметил, что успел, я выбежал точнее. из клетки. Погнали. Давай быстрее. Я маску кролика не применила. Ладно, ребят, пофиг. Пуфик. Давай быстрее, пожужжа. Здесь не так. Спидраню. Уходи, уходи. Так, тыкаем, чтобы он побыстрее открыл, когда мы при первой возможности. Погнали. 5, 7, 6, 8. Так это я все правильно сделал. Какая цифра неправильная? Туплю. И время трачу тупо. Быстрее, быстрее, быстрее. Погнали. Чекаем шкафчики. Ничего нету? Ничего. Вот так вот. Твою же мать. Что это за шум? Ребят, быстрее. Теперь валим. Я как можно быстрее делаю. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Погнали. Олег, а можно пытаюсь быстрее пройти? Походу, как можно быстрее. Что это там шумит? Что не так уже? Не должно было быть. Я проходила, его не было. Так, мне кажется, это уже неправильно, что-то я прохожу. А может, даже считала, что у меня уже нет времени прохождения. Потому что времени мало очень. У меня 2 минуты осталось. Так, 3 минуты. Так, Чем мне только рычаг ставить и брусок этот найти. что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я смогу, давай. Рычаг, брусок. Может, он в этом? Я брусок найти не могу. Какой? Все, ребят, я просрал этот матч. Все. Я уже не смогу. 1 минута. Всё, ребят, перепроходить надо. Ребят, давайте сейчас заново. Вот, ребята, здесь. Надеюсь, я успею. Сейчас маску давай быстрее клади, пожалуйста. Пожалуйста. У меня времени. Я говорю, пару минут. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что будем переспедрать? Видимо, показалось. Так это спидран, да. Черт. Какого черта? Нужно
где этого чувака не было? С другого телефона. Так, как вот, ребят. Да. Шила, открывай дверь. Подожди. Я просто по приколу хочу рассказать. Чтобы не полезно. Хотя... Черт. Где ты, черт возьми? Так, берем отмычку сразу в руки. Нам надо освободить жертв. Номер 2. Это... Как ее... Буду именно... Сам будет проклят. Мы, походу, не успели. Походу, да, ребят. Какова судьба. Бежим. Пять 15. Я успел. Вот, рваный мешок. Я успел, ребят. Найс. Вот рваный мешок. Вот маска кролика. Как я вам обещал, я получил все эти. Все маски, как я вам обещал. Мы пройдем еще Эмили на секретную концовку. Но это уже в следующем видео. Ну и всем пока.